Всем привет, и вот я в Москве. Раннее утро, народ просыпается, удивляется тому, что происходит. За моей спиной всем известный памятник. Мы ехали со стороны ВДНХ, потому что ехали из Тулы. Погода отличная, настроение отличное. Дорогие друзья, с Днем России! Я вас поздравляю искренне и желаю всех самых лучших воплощений мечтаний, желаний и, самое главное, побед для России. Равняйся, равняйся, чуть вперед. Давай, проедем. Вот мы в Москве, это круто! Ехать по Москве, когда никого нету вообще. Раннее утро. Привет, Москва!